Последний засунулся. Спасибо. <связи> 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 как мы берем, потом второй дедушку стоит на Грузии. С как мы быстренько всех, всех начинаем да. брать. Это наша территория, понятно? Ваша жизнь была наша. смертным боем. Донецкий отламывает по России, же И правильно делают. Они Украина, Ничего они мы не разжигаем. Вы где территория? У нас территория Россия. Россия, да, Вот правильно. и все. А мне мы... не надо на Украину лезть. А вы не лезете. А они я не лезу. Сюда. Мне хочется здесь порядок Они прийти. на Крым прилезли. Они сейчас сюда прилезли. Кто прилезет? А вот это мразь бендеровская. Бендеровцы вон там в Кремле сидят, вон фашисты папыли, в Кремле сидят. Папыли. Идите выглядите. А у нас Систем за стеной управляю. живут такие бендеровцы. У вас да, есть достойные собеседники, И я не он. Простите, у меня сто задержать. Нет войне! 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 Нет, нет войне! Нет войне! Будем враг России и Украины! Нет войне! Нет, войне! нет войне! Нет Базор! войне! Нет войны! Нет войны! что ж бабушку не арестовываете? Вы же первые пойдете. Что? Что? Проходим, проходим, граждане. Нет, войны! Нет, войне! Что Остой! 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 Так, расходимся! Нет войне! Мне кажется, на все остальные можно было не ходить, никакие вообще митинги, а сюда нужно было прийти. Потому что против войны проще всего понять. Ведь у нас же есть это, ну, с молоком матери впитное отвращение к войне, в принципе. Мне кажется, такая простая, понятная мысль. Там ладно объяснить там, про Путина, про государство, война, про политику. Все, все сложно человеку объяснить. И объяснить человеку, что война это не то, что нам нужно. Мне кажется, так просто. ходит, костюм! Военный преступник войдет войдет Масказать, масказать, масказать. Да, <соценно> мягче, Перестаньте, но ну, ведите себя как люди, ну как вам не стыдно. Ну, <соценно> Небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду родиться. Нтв, уйди отсюда! НТВ, уйди отсюда! Yes!

За Дорогу, пожалуйста. Да, за что? За да что? За что? Ребят, за да что? Да Скажи, что? за что? За руки. Что значит 008? Вы не представляете? Я говорю 008. Все, все, все. Это мой, это мой сын. Отдайте мне мой сын. Отдайте мне мой сын. Олимпийские чемпионы по захвату граждан. Мы свои стол, души, геломы и положили за нашу свободу. Ну, пойдем, по я прошу. ничего, я Я Стой, тоже я... говорю, правильно Россия должна быть без жидов и от Карпат до Аляс. Пошел от отсюда, да. пошел отсюда! Да, антисемит, да. пошел отсюда! Да. Пошел в бомб! Он, он сеет эту да, да. Я под карпатский русин! Пошел отсюда, пошел!